Ага. Ну, первый выход мотора Трим на воду. Такой вот моторчик у нас. На лодке Ford Boat. На лодке Ford Boat. Ромыч. Посмотрим. Мотор Трим. Т2 и 3. Да, проверка, обкатка мотора. Будем смотреть, как он себя поведет. И все подробненько Александр вам расскажет на своем канале. Понравится вам, не понравится, врать не будем, смысла не видим. Прекращаем, дальше потом еще снимем.